Доброе утро. Сегодня 6 ноября, 7 часов утра, окраина города Каямы. С утра уже чувствуется ветерок, и камера плохо записала звук, поэтому лучше расскажу в двух словах вот так. Палатку уже сложил, ночевал я здесь вот на берегу реки, что-то типа спортивного парка. Газончик такой пострижен, аккуратненький, все чистенько. А сегодня поеду в сторону города Ономичи. Там начинается известный веломаршрут Шиманами-Кайдо, который проходит через 6 промежуточных островов между островами Хонщу и Шикоку по мостам с красивыми видами. Что я хотел сказать-то? Ну и посмотрел по карте, получается до Ономичи что-то в районе там 90 километров плюс-минус. Так что вполне возможно сегодня доехать до этого Ономичи, а завтра с утра уже выдвинуться на Шиманами-Кайдо. И очень даже можно его легко за день проехать. А тут даже пагода, буддийский храм какой-то. Здесь что-то посадочные места какие-то. Тут мероприятия проводятся. Что у нас? Трехэтажная пагода. Вот, собственно, храм буддийский. Ворота какие-то. Тут проводится какое-то... О, тут даже есть это... купальня. Почему она синтоистская? Я уже совсем не понимаю их, не о чем понимать. У них все вперемешку. Потом изучим, что все это значит. Итак, собственно, ответ найти оказалось не так уж сложно. Здесь каждый год в феврале проводится так называемый Хадака Мацури, что в переводе означает «голый фестиваль», в ходе которого 10 тысяч голых мужиков соревнуются за то, чтобы поймать 2 деревянных амулета, брошенных в толпу. Ну, считается, что это приносит удачу. На просторах интернета удалось найти несколько иллюстраций. Говорят, что этой традиции уже более 500 лет. У них тут место для фото даже сделали. Синтоистам сходим. Лисичковый храмчик. Ну, скромненький такой, скромненький. А то дерево у них тут серьезное. Я не знаю, как это называется, но оно большое. Вон лисички. Утро, время школьников. Собираются пачками и идут. На великах тоже ездят. А это замок Вакаями. А еще написано, что на велике нельзя ездить. Ну, блин, поскольку никого нет, я еду. Ехать оно всяко легче, чем пешком идти. Даже в гору. Ну, вот здесь уже можно ездить на велике. Ну, отсюда что-то видно. А, вон ворота открыты, наверное, можно зайти на территорию. Еще с утра подметают только. Но это не слишком туристическое место. Так что здесь относительно спокойно. Это не этот какой-нибудь Киото. Куча турья. Ну вот, собственно, без замок. Ну, внутрь за деньги пускают. А здесь бесплатно. Ну и отлично. Этого нам больше и не надо, кроме этого ничего.
Японские зонтики традиционные. Клены уже краснеют. Ну да, уже чувствуется, что похолодало. А тут трамвайчики ходят. Это уж прям реально трамвай. Точно не электричка. Встретил немецкого велотуриста Нико. Он тоже едет на Кющу. Ну и мы решили, по крайней мере, некоторое время тоже вместе прокатиться. То есть все как в прошлом году, только турист другой. Он тоже из Германии. Вот так вот. Наши велики. Там я заряжаю свой этот телефон в розетке, чтобы никто не видел. Это велик Нико. О, такая защита для цепи. Полностью все закрыто. Так что сейчас едем в сторону Ономичи. Ну и там, наверное, уже где-то придется ночевать. А дальше Шиманами Кайдо, Шикоку, ну и Кьюшю. Дальше будет видеть по ситуации. Что может быть лучше дороги вдоль реки? Дорога вдоль двух рек. О, здесь какие раскопки ведут. Разрыли. Ну, скоро сделают, починят что. А вон мужик еще с флажком стоит. Сейчас будет нам махать. Приезжай, говорит. I prefer such quiet streets. Push. I don't know. But there is some Hankadori. It's like name of the street and something else. We have red, green, red on the top and green on the bottom. It's official one. And also we have unofficial, but огромное предприятие. С его территории машины выезжают, как с центральной улицы в Москве. Там такой поток вперед-назад. Тут что-то с металлопродукцией связанное. Сталь. Усадо Инари Shrine. О, Инари. Ну, I gonna visit Kitsunes. Visit. Храм Инари. Красивый, высокий. Тут такие вертушки. Лисички, все как полагается. Там еще есть лисички и какие-то зал заседаний для мероприятий. Но я в этом не разбираюсь.
Уже закат. Вечер. Вау. Crazy Japanese drivers. Семь часов вечера. Короче, в общем, Нико поехал в свой отель. Он, оказывается, его заранее зарезервировал. Тут неподалеку, где-то в Ономичи. А я тем временем поехал супермаркетом, прошелся. Теперь еду искать место для палатки. Завтра утром, короче, мы договорились. В 10 утра он планирует стартовать. Можно отдохнуть. Не, ну мы нормально сегодня проехали. Сотку я, по крайней мере, сотку точно проехал. Даже уже, наверное, сотку с чем-то. Вот. А дальше завтра мы опять собираемся и едем на Шиманами Кайдо. Ну, как-то так. А что навигатор молчит? Я правильно еду? Сейчас заведет меня опять на какое-нибудь предприятие, на какой-нибудь завод. Там дядька скажет: "Ты нахрен отсюда". Вот чувствую я. Что-то как-то подозрительно все это выглядит. Не, нормально. Не завел он меня на завод ни на какой. А там вот дальше нормальное, общедоступное. Даже этот 7-Eleven вон вывеска. Ну и хорошо. Я там что-то какое-то место на берегу реки присмотрел. Не знаю, что там в реале. Ну, на Крыняк там есть пара парков каких-то. Я думаю, найдется там место для моей палатки. Ну, в крайнем случае, на берег реки поеду. Там есть еще. Ну, как бы в парке оно помоднее будет. Я же, типа, уже там цивилизованный турист. Люблю комфорт, чтобы газончик подстрижен был, помягче. Ну и вид красивый. Культура, ё-моё. Берег, изрезанный заливами. Квадратное такое все. В море уходит такими прямоугольниками. Но мост большой. О, какое оно широкое. Ну тут такая промышленная территория. Куча предприятий, заводов каких-то. Такое все унылое. Достопримечательностей никаких. Красивостей тоже никаких. А, да, забыл сказать, я же там еще рассказывал, что я по супермаркетам прошелся, что там это. Еще зашел этот Кацу Клаб, или как он называется. Типа интернет-кафе, манго-кафе, вот это вот. Ну, популярная сеть такая во всей Японии. Короче, там за полчаса 210 йен, там есть душ. Бесплатные напитки, пей сколько хочешь. Сахар там тоже, кофе прилагается. Ставишь телефон на зарядку, пауэрбанк, это все барахло свое, и пошел в душ. После душа пошел, кофеечку накатил, пару стаканчиков. Ну и как раз полчаса проходит, выходишь свеженький. Ну и на все про все 210 йен. Главное это время не проморгать, там по счетчику. Вот когда ты зашел, там отметка стоит временная. Если перевалит за 30 минут, там тогда, значит, следующий период пойдет. И дороже уже будет. Ну, тогда уже можно еще дальше сидеть. Но мне как бы не надо сидеть. В общем, нашел какой-то парк полузакрытый. Там ворота прикрыты. Как раз проход сделан, чтобы зайти можно было. На машине не заедешь, а пешком зайдешь. Ну, я и зашел. Типа спортивный парк, там это поле для каких-то видов спорта, бейсбол там. Тут какие-то предприятия кругом будут громыхать мне всю ночь. Ну да и ладно. Мне главное палатку поставить. Ну, надеюсь, меня отсюда не выгонят. Ну, выгонят, так выгонят. Пойду в другое место. Там еще какой-то центральный парк есть в городе. Целый километр ехать. А тут вот я что-то нашел. Попробую тут заночевать. Проехал 107 километров сегодня. Это, наверное, самая большая дистанция за весь поход этого года. Немец меня подразогнал. Я так быстро не ехал, как он. Я там останавливался чаще. Где-то ходил, что-то фотографировал. А немец валит и валит. Ну и ладно. Побольше проедем. Много походного быта покажу.
Короче, тут у меня в палатке вот сижу, вот там, предприятие какое-то, завод там ездит, погрузчики что-то грузят, там склад у них. А я тут через забор в парке сижу. Что у меня тут? Пельмени вот готовы уже. Сейчас майонезика еще сюда мешаю. Будет хорошо. Там еще остались, но я думаю, может на утро оставить. Ну, посмотрю, если этого будет мало, еще сделаю. А там у меня еще вода греется. Ну, либо на пельмени пойдет, либо я ее в бутылку пустую от колы залью и это в спальник засуну, чтобы она меня ночью грела. Еще заверну в какой-нибудь свитер, чтобы не так быстро остывала, до утра хватило. Обычно хватает. Ногам теплее будет. Ноги мерзнут ночью, поэтому туда лучше бутылку с горячей водой кидать, да будет хорошо. Что еще показать? Ну, сакешечку какую-то купил. Какая-то 20% сакешечка, 20 градусов. Это дешевое, вообще самое дешевое было, решил, ну дай возьму самое дешевое саке, Нихонщу. Ну и я бы сказал, что по вкусу оно ничуть не хуже дорогих, вот, которые я там покупал в бутылке, там в 3 раза дороже, которые стоят по вкусу, а то даже еще и лучше некоторых других. Ну, в общем, нормально, можно брать вот это вот в картонной коробке вполне, и не надо заморачиваться. Ну, они, конечно, все разные, чуть-чуть на вкус отличается у них, но вот это вот конкретно нормальное. Но это чуть покрепче. Вот обычно они там 14-15%, а тут вот 20%. Вкус у него такой достаточно насыщенный, приятный, не противный. Вот. Ну, так, еще, что еще показать-то? Что показать за бортом? Там бутылки еще стоят мои. Велик по соседству стоит. Тут рюкзаки валяются. А тут коврик. Я тут спать буду, когда все уберу. Вот так вот. Ну все. Приятного аппетита, так сказать. Итадакимас, как говорят японцы. Но это смысл чуть другой, но тоже говорят.